подписчики, с вами КГ. И спасибо, что набрали целых 90 подписчиков. Мне осталось 10, и я исполню свою мечту 100 подписчиков. Когда-то у меня было только 10 подписчиков, но я этого вообще не радовался. Да, Плюш? Когда у меня не было 10 подписчиков, то еще не было. Так, мы, смотрим, как у моей кошки какая забота. У нее есть целых миллиард забот. Миллиард. Полно. Хоть что не делай, она все равно делает. Сейчас начнем ее делать, что она умеет. Вот это. Ей уже 3 месяца. Мы сегодня подарили рыбу. Она обожает рыбу.